Зритель мой, здравствуй. Она победитель среди молодых педагогов всероссийского конкурса. А родители детей ее называют сказочным именем Мэри Поппинс. И сегодня о самом главном и интересном, о единственной человеческой жизни мы поговорим с учителем Екатериной Лопаткиной. Здравствуйте, Екатерина. Добрый день. Волнуетесь? Да, немного. А когда на урок заходите, волнуетесь или уже нет? Уже нет. На уроке Ни не капельки? волнуюсь. Или бывает? Иногда бывает, если хочу опробовать что-то новое и посмотреть, как же оно пойдет. Тогда волнение немножко присутствует, но когда здороваюсь с ребятами, приветствую их, в принципе, волнение уже исходит. Вот вы заходите в класс и чувствуете, что внимания нет особого, и желания нет особого. Весна, черемуха цветет, и вообще гормон играет 16 лет в крови. Как их увлечь, завлечь, чтобы они были ваши, а вы их? Я вступаю с ребятами в диалог, говорю: ребята, посмотрите, какая прекрасная погода, у нас с вами тоже сегодня замечательное будет настроение. Давайте сегодня поговорим о... И начинаю урок. То есть, безусловно, невозможно отрицать, когда хорошая погода, да, настроение не об учебе, но, в принципе, и в учебе есть много чего интересного, поэтому ребята завлекаются и приступают к работе. Но бывает, что трудно когда-то, вот не слушаются, не идет, шум. Вот как удержать внимание? Что делать? Кричать бесполезно? Да, нет, это вообще бесполезно. Еще хуже. Да, на ребят это, естественно, не действует, ну и тем более смысла в этом, конечно, никакого нет. Просто вступить в диалог. То есть не когда учитель просто транслятор информации, конечно, его могут слушать или не слушать, ребята тут сами выбирают. А начать задавать вопросы, спросить что-то такое из жизни, да, ведь я преподаватель биологии, а биология, она неразрывно связана с нашими жизненными ситуациями. И все, и тогда интерес включается. Лопаткина Екатерина Викторовна родилась в 1989 году в городе Лыткарино Московской области в семье потомственных педагогов. В 2006 году окончила среднюю школу с золотой медалью и поступила в Московский педагогический государственный университет на биолого-химический факультет. В 2011 году окончила университет с красным дипломом, вышла замуж и переехала во Владивосток. Преподавала биологию во Владивостокской гимназии номер 1 в лицее МГУ имени Невельского. В настоящее время преподаватель биологии филиала Нахимовского военно-морского училища. Победитель целого ряда муниципальных, краевых и всероссийских конкурсов. С 2020 года общественный представитель Агентства стратегических инициатив Приморского края по направлению образования и кадры. Замужем, есть дочь. А у вас была любимая учительница в школе? Да, как раз преподаватель биологии. Видимо, это тоже дало свой отпечаток на выбор Как ее направления. Татьяна Михайловна. А фамилия? Удалова. За что вы ее любили? Чем она была, выделялась из общего ряда учителей? За то, что она вела урок нестандартно. То есть она постоянно нам давала какие-то сложные задания для того, чтобы мы логически размышляли, рассуждали, где-то спорили, дискутировали. И это нам очень нравилось. То есть мы не получали готовых знаний, нам не рассказывали, как устроен тот или иной организм, да, от и до. Мы путем ответов на ее вопросы сами доходили до этого. Мне очень понравилось это, и в своей деятельности стараюсь применять тоже. А у вас, правда, наследственность отягощена в хорошем смысле этого слова? В семье там есть еще учителя в родне? Да, есть моя сестра, мама, тетя и еще много-много педагогов. Я 14-й педагог. У нас Фантастика. такая династия. Вот не знаю, какой путь выберет моя дочка. Пока она хочет стать ветеринаром. Угу. То есть биология ей все равно близка. То есть она сама выберет, но если она выберет путь учителя, я буду рада. Серьезно? Да. А что есть в учительском труде такое, что 14-е поколение идет, и если пойдет 15-е, вы тоже будете рады? Что там есть? Я наблюдала за мамой. Мама у меня преподавала русский язык и литературу. Иногда она просила, если у нее что-то не получалось одновременно провести, поскольку она еще была заместителем директора, просила в 5 классе, например, посидеть, посмотреть за ребятами, пока они выполняют упражнения. И я немножко попробовала себя в роли учителя, мне это понравилось. Наблюдала за мамой, как она с волнением тоже шла на урок, наблюдала за ребятами, помогала им, видела ее интерес, и меня это очень заразило.
То есть я тоже захотела так. Вы когда закончили среднюю школу, у вас не было других вариантов? Только педагогом? Ну, поскольку учителей у нас много, родители хотели, чтобы я была врачом. Говорили, что это очень важная профессия, тем более, если бы в семье был такой специалист. Я поступала в разные вузы, тогда меня не коснулось еще ЕГЭ. То есть я сдавала в каждый вуз отдельно. И медицинский? И медицинский в том числе. Да, я прошла и в медицинский, и в педагогический, и выбрала профессию педагога. Я поняла, что это все-таки ближе мне. Потому что именно в этой профессии я посчитала, что я смогу раскрыться, а изучать биологию также я могу глубоко, то есть никто мне не запретит это делать. Вот, и поступила в Московский педагогический государственный университет. Московский? Да, да. Я жила в Москве, родители у меня в Москве. Я переехала в Владивосток после окончания вуза. Почему? К любимому человеку. А как вы с ним познакомились? Интернет? Нет, не интернет, это было живое общение, живая встреча. Дело в том, что моя сестра готовилась к свадьбе, она старше меня, и ее избранником стал юноша родом из Владивостока. И вот на свадьбу приехали его родственники, и в том числе его брат. И вот его брат и стал моим будущим избранником. То есть вы замужем две сестры и два брата? Да, совершенно верно. За родными братьями? Да. Вот, и мы познакомились. Не близнецы-братья? Нет. Сестра вышла замуж за старшего брата, ну, я за младшего. То есть их два брата, мы две сестры. Вот, и получается, что они остались в Москве. Вот, а я продолжила общение. Первый раз оказалась в Владивостоке 14 лет назад. Увидела сопки, туман. Меня это просто покорило. Серьезно? Да, вот этот ландшафт, природа, ритм. Нет такой суеты, вот этой вот столичной, от которой просто я сильно очень уставала. Меня это все вот прям поразило, и я захотела вернуться. И вот так на протяжении 4 лет учебы еще приезжали друг к другу и поняли, что мы сделали свой выбор. И вот только получив диплом, я переехала вВладивосток. Мама не отговаривала, говорила, Ой. это же Москва, это же дочь, столица, возможности, куда ты едешь, край края. Да, конечно, она отговаривала, она, ну, я бы сказала, даже очень сердилась на меня. Ну как же так? Почему? И даже не то, что там Москва или Владивосток, дело было даже не в этом. Мне кажется, если бы я выбрала город даже в 10 километров от дома родителей, это бы уже был какой-то конфликт. То есть хотелось как-то вместе чтобы рядом. Вы были рядом, она хотела. Да, рядом. Вот. Но у меня был другой путь. И родители меня поддержали. Они приезжали на свадьбу. Вот, они в гости на лето приезжали. То есть все хорошо. Вы сразу приняли Владивосток? Вы его сразу полюбили? Или был какой-то период привыкания? Вот сразу. То есть вот он мне как-то лег по душе. Прям вот, ну, все. Даже с какими-то своими сложностями, в зимний особенно период, все равно я увидела в этом что-то захватывающее, такое какое-то приключение. Мне это понравилось. Ну и природа. Удивительные растения. Мне как биологу это очень интересно. Очень интересно. Почему биология? Все-таки от учителя, да? Вот вы уже сказали. Ну, от учителя, да. И с детства мне нравилось наблюдать за природой. Летом мы проводили с сестрой на даче. То есть растения, разные жучки-паучки, все это было перед глазами, выращивали головастиков, кормили там птенцов, ежиков. Ну, вот. То есть природа была очень близка, и мне захотелось узнать подробнее. Да, поэтому биология. А вы строгая учительница, честно? Нет, не строго. Не строгая? Нет. Ну, 2 поставить за что можете? Ну, если задание не выполнено. Да, конечно, если была возможность, да, но этой возможностью ученик почему-то не воспользовался. Я стараюсь, чтобы атмосфера была доброжелательная на уроке, чтобы ученик, выходя к доске, он не боялся, то есть он мог свободно говорить, и даже если ошибался, в этом ничего нет страшного, потому что, ну а где тогда можно ошибаться, если не в школе, да, тогда возникает вопрос. Вот, поэтому считаю, что вот как раз комфортная атмосфера, она позволяет добиться лучших результатов. То есть когда нет стресса, спокойной обстановки, когда ученик не боится что-то спросить, да, уточнить.
тогда все получится. А почему вас родители называют сказочным именем Мэри Поппинс? Честно говоря, не знаю. Об этом я узнала, услышала от родителей на родительском собрании. Вот. И как-то так мы общались, да, и в разговоре вот они назвали. И потом я стала слышать уже несколько раз от разных родителей в каких-то разных ситуациях. Я, конечно, удивилась, потому что образ Мэри Поппинс, мне казалось, что он немножко далек от меня. Все-таки мы не волшебники, да, зонтиками летать не умеем. Вот. Но такая реакция мне, наверное, понравилась, потому что… Ну, вы приняли как бы… Да, я приняла, ну раз уж так что ж. То пусть Да. будет так. Да. А дети меняются? Вот у вас уже достаточно большой опыт работы. Вот как вы пришли и сегодняшние дети, чем они отличаются? Сложно судить, потому что я, наверное, тоже за это время поменялась. И этот процесс идет параллельно. Конечно, сейчас ребята активно используют современные устройства, гаджеты, телефоны, легко могут найти информацию. Вообще ребята очень активные. В лицее, помимо биологии, я еще преподаю проектную деятельность для старшеклассников. И ребята делают очень интересные проекты, то есть делают чат-боты, разрабатывают сайты, проводят интересные опросы в электронной форме, настоящие исследования. И у них есть практическое применение. Мне кажется, это очень здорово. Поэтому я смотрю, что технологии могут идти на пользу. Дети более раскрепощенные, более свободные становятся с каждым как бы поколением? Я думаю, да. Ну вот я даже по своей дочке, вот она пойдет во 2 класс, наблюдаю, что она имеет на всю свою точку зрения. То есть она знает, как убедить. Вот когда она делает выбор, она обосновывает, что и как. Даже вот просто в общении там, за столом, да, за чаем, она все равно говорит такие фразы, которые, мне кажется, я не говорила. То есть сидит взрослый человек просто маленького роста. Да, вот да. То есть она мне помогает, она там советует что-то. И я понимаю, что у меня есть такая мощная поддержка в ее лице, хотя она совсем юная. Вы победили на всероссийском конкурсе. Что это была за победа? Ой, у меня было много разных конкурсов. Среди молодых учителей это был конкурс, который проводился фондом «Династия». Нужно было написать эссе. Он в таком проходил как бы заочном формате, еще на заре моей карьеры. А после этого были очные конкурсы, городской конкурс «Молодой специалист», краевой конкурс. Я тоже там побеждала. Совсем недавно проходил конкурс, проводимый Рыбаков фондом. И я вошла в 5 лидеров, то есть 5 победителей конкурса среди учителей со всей страны. Вот смотрите, в советское время был один перекос. Учитель – это главный, это авторитет, ты сиди, молчи, слушай и вообще рот закрыл. Сегодня, по моим ощущениям, перекос в другую сторону. Ребенок главный, у него права, вся ювенальная юстиция стоит на его страже, а ты услуги предоставляешь и вот и танцуй вокруг него. Есть такая проблема или нет? Ну, в каких-то ситуациях, наверное, есть, да, но все-таки больше, наверное, равнозначные какие-то сейчас отношения выстраиваются. Равные. Да, равные. Когда на уроке есть 2 стороны, ученик, учитель, да, и они находятся на одном уровне в плане того, что они активно взаимодействуют друг с другом. То есть это связь двусторонняя. Не монолог, да, происходит, а именно такое взаимное общение. Ну и не секрет, что не только ученик учится во время урока, но и учитель. То есть я также наблюдаю за ребятами и учусь у них. Вот, поэтому… Чему у них можно научиться? Вот как раз их открытости, их современности, их общение, умение разрешать какие-то ситуации, да, импровизировать в чем-то. Вот это очень здорово. У вас на странице Инстаграм написано «Мама, жена, учитель». Да. Это ваша последовательность жизненная? Наверное, не последовательность, потому что это как 3 таких состояния, которые… Ну, первая мама, потом жена, потом учитель. Почему именно такая последовательность? Да. Ну, когда я стала мамой, я пересмотрела немножко свое преподавание. То есть я, наверное, стала
уже иначе воспринимать, да, самих учеников, то есть их интересы, стал, может быть, лучше их чувствовать где-то, да, их по каким-то жестам, да, по мимике понимать их настроение, там еще что-то, то есть более внимательно стал, может быть, даже мягче стало, я думаю. Вот, поэтому, конечно, это оказало, да. Ну, жена, конечно, тоже, да, то есть здесь поддержка мужа, она во всех моих начинаниях, он, конечно, иногда Он сердится. кто у вас по образованию и по роду деятельности? По образованию он медицинский физик, по роду деятельности инженер, то есть он постоянно с устройствами, знает, как починить, просто все. Золотые руки. Да, вот. И поэтому у меня дома такая надежная поддержка, и даже если я что-то начинаю новое, уж постоянно шутит, у тебя только закончилось одно, ты начинаешь что-то еще. То есть у меня, в принципе, действительно нет какого-то перерыва, чтобы, ну, помимо работы, у меня не было еще реализации какого-то проекта. Но он вовлечен в вашу работу, вольно или невольно, ваш муж? Ну, конечно, То да. есть он все слушает, он все первый слушатель, первая поддержка, там все ваши сомнения и радости, все с ним. Все тестирую, вот дочка помогает, муж. Вот я сейчас реализую образовательный проект, придумала игры для школьных перемен. Проект поддержала Росмолодежь. В том году я получила грант. И представьте, 1200 настольных игр. Их нужно было отпечатать, их нужно было упаковать, нужно было все это оформить там, да, потом отправить по почте, а игры разлетелись больше, чем по 50 субъектам Российской Федерации. И, конечно, без поддержки здесь не обошлось. Ну, помимо того, что были определенные сложности, где это все складывать, кто это все будет клеить, там, отправлять, и так далее. Отправлять, да, регистрировать и так далее. Вот. И, казалось бы, этот проект закончился, но начался новый. И я спросила у мужа, говорю, вот, ты знаешь, я хочу вот сделать так и так. Он говорит, ну хорошо, давай. Вот, поэтому вот это очень важно. Естественно, если бы я получала сопротивление, мне бы было психологически тяжело, то есть была бы какая-то борьба. Вот. А тут я, наоборот, получаю поддержку. Как вы дошли до такой жизни, придумали такие игры, которые разлетелись по 50 субъектам и получили грант и все? Вообще, как это все родилось? Родилось, не знаю, как-то спонтанно. Ну, вообще, я с детства любила настольные игры. Мне это было интересно, вот эти карточки, вообще поход там в книжный магазин, где можно увидеть что-то интересное, и сейчас меня очень вдохновляет. Вот, наблюдала за ребятами, что они делают на перемене. Но в основном они используют телефон, потому что бегать нельзя, шуметь нельзя, там, в карты играть нельзя. Что им остается делать, тем более, когда в рамках пандемии ребята оказались замкнуты в одном кабинете. То есть фактически они заблокированы, да, и что им еще остается делать? И подумала, почему бы им не предложить поиграть в игры с простыми правилами, но которые несут образовательную составляющую. На уроках биологии иногда мы с ребятами играли. На заключительных уроках, когда уже все оценки выставлены, можно сказать, что все темы объяснены, которые нужно было к этому этапу. И ребятам очень нравилось играть в игру такой крокодил, да, когда нужно какой-то термин объяснить жестами, не используя слова. Там, например, хромосомы, да, как вот объяснить, там, клетка, еще что-то. И я подумала, что это же можно делать не только с терминами по биологии, но и вообще с терминами по разным дисциплинам. Обратилась к педагогам, с которыми я тоже знакомилась на разных конференциях, форумах учительских. Они поддержали и стали моими помощниками, вошли в состав команды. Вместе мы придумывали, какими же терминами наполнить эту игру. Ну и потом родились еще 3 игры. Самый большой урок, который вы получили от детей? Чему вы у них научились? Вот когда вы закончили институт, университет, у вас этого не было, вы этого не знали и не понимали. А сегодня вы это знаете. И вы получили эти знания у детей. Надо подумать. Потому что много таких моментов, а чтобы выделить какой-то ключевой, достаточно сложно. Наверное, не останавливаться на достигнутом. То есть в основном ребята очень оптимистично настроены ко всему. И я вижу в них постоянную какую-то жизнь, то есть у них параллельно одно, что-то другое, третье. И вот я научилась это сохранять тоже и в себе. То есть постоянно искать что-то новое, потому что в институте нам преподавали методику, да, теорию, педагогику и прочее. Казалось бы, вот есть настоящий алгоритм, да? Но приходя на урок, я понимала, что теория далеко отличается от практики, потому что
ребята, они очень много сами вносят на урок. То есть их какой-то вопрос может развернуть буквально нить урока совсем в другую сторону. И это не будет хуже, чем планировалось. А бывают дети доверяют вам какие-то свои тайны? Бывает, да. Бывает, но это остается тайной. Тайны, то есть Да. не дай бог. Конечно, ну это конечно. Швейцарский банк. Да, безусловно. Мгм. А вообще звонок для кого? Для ученика или для учителя? Звонок с урока? С урока я не могу здесь разделить. То есть и для того, и для другого. Бывает, учитель говорит, так, это для меня звонок ну, просидел, сидим, я так не я еще говорю. не закончила. Так не говорю, потому что я считаю, что вообще в школьной жизни важны не только уроки, но и перемены. Потому что именно во время перемен ребята свободно общаются друг с другом. Им тоже нужно отдохнуть, да, и я не вправе забирать их время. Вот, порой у них там остается какой-то вопрос, и они сами хотят ко мне обратиться. Вот, я быстро отвечаю, если есть такая возможность. Или говорю, ребята, давайте вы подойдете после уроков, и мы с вами тогда обсудим. Ну, чтобы их не задержать, потому что все-таки это время для отдыха. Что такое успех, Екатерина? Успех – это когда получилось то, что человек хотел. То, что ты запланировал, у него это реализовалось. А вы когда были последний раз счастливым человеком? Когда вы ощущали миг счастья? Ну, вот прямо сейчас. Вы счастливая Да, в эту конечно, минуту? Конечно. А почему? Не знаю, я ощущаю Себя. это не в каком-то мгновении, а в принципе… В принципе, счастливым да, человеком. Да, себя счастливым человеком, да. Что бы вы хотели сегодня сказать маленькой девочке Кате себе, вот, которая была маленькая, и чего-то хочется сказать сегодня? Дерзай, все получится. Все получится? Да. Интересно. Вам хочется вернуться в детство? Нет. А почему? Потому что в каждом периоде жизни есть какие-то свои события, которые ты переживаешь именно в тот момент, и впереди только самое интересное. То есть зачем возвращаться вспять, если вот здесь и сейчас, вот оно вот есть как раз то, что и должно быть, и завтра будет то, что должно быть, и так далее. Ну, то есть здесь вернуться нет, не хочу. У вас есть какие-то моменты в жизни, которые хочется забыть по каким-то причинам? Думаю, что нет. Я думаю, что каждый момент, он оказал какое-то влияние на меня. Даже если были какие-то ситуации тяжелые, да, они все равно должны были случиться, потому что без этого бы я не стала такой, как я сейчас. Да, они все равно закаляют. То есть понятно, что мы живем не в радужном мире, да, не все так прекрасно и здорово, как там в детских сказках, но такая жизнь, и это так и должно быть. Какая у вас зарплата? Достойная. Достойная? Да. Хватает? Хватает. Или да. денег никогда не хватает? Хватает. Хватает? Хватает, да. Ипотека? Да. И все равно хватает? Хватает. Прекрасно. Да. Прекрасно. Блиц. Мини, макси или джинсы? Что выберете? Джинсы. Любимый алкогольный напиток? Ой, нет такого. Вообще Прям трезвенница? любимого нету, да, ничего такого. Любимый цвет? Синий. А любимый цвет помады? Тот, который подходит к образу. Любимое время года? Весна. И последний вопрос. Чего вам хочется от этой единственной жизни? Наверное, хочется, чтобы люди вокруг были счастливы, меньше было каких-то огорчений. Хорошо, спасибо. Это была Екатерина Лопаткина. Мы говорили о самом главном и интересном, о единственной человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.